Кредитное плечо или leverage – это что? Это дополнительный финансовый рычаг, который позволяет увеличить количество средств, содержащихся на вашем депозите, в энное количество раз. Кредитное плечо на биржах криптовалют обычно варьируется от единицы до 100. Такое плечо можно использовать для торговли и в лонг, и в шорт, но для новичков я такой вид торговли не рекомендую. Лучше торговать на споте.